И пусть прошлых страданий пыл под прибоем времени смыло. Был один, кто меня любил. Был другой, кого я любила. Я во власти его обаяния. Но когда-нибудь, без сожаления, я скажу ему «до свидания». Вечный друг мой и враг. Сомнения. Смысл жизни ему посвящал свои мысли. И как будто нашел ответ. Но какой будет смысл в уже найденном смысле? Вот на это ответа нет. Не делай этого, пожалуйста. Врач, я обязан. Ты не имеешь права, ты разрушишь чужую семью. А он имел право разрушить мою. Я вынужден сообщить, ваш муж не отец вашего ребенка. Заинтригованность и чувство преступления. Жена чужая, и он чей-то муж. Всего-то было лишь одно мгновение, одно взаимочувствование душ. И желание себя оправдать, как вчерашний туман растает. Что тут больше еще сказать? Мы ведь люди. У людей так бывает. Чудом?